Здравствуйте, дорогие мои! Сегодня я решила посвятить эфир практикам дыхания. И я достала свою любимую книгу Кацудзе Ниши «Дыхательная методика» по Золотому фонду оздоровления. Очень древняя книжка, у нее даже, знаете, вот тут где странички выпадают. Но в свое время я читала ее, не практикуя. А здесь, собственно, написана база, дано очень много упражнений и описана, собственно, методика, да, как правильно дышать. Методика не новая, описана, как правильно дышать, это дыхание живота. И, собственно, здесь прям даны подготовительные упражнения, которые могут, значит, подготовить вашу диафрагму к этому дыханию, ваш живот к дыханию, да, понять, как у вас должна двигаться грудь, как должен двигаться живот. Это, в принципе, скажем, известные практики, известные как бы техники, да, которые есть, в общем-то, не только в книжке известного японского или неизвестного японского профессора, который занимался дыхательной теорией, дыхательной практикой. Но что мне здесь понравилось, это то, что практики дыхания профессор связывает с практиками оздоровления и дает непосредственно энергетические какие-то дыхательные практики, которые помогут вам восстановить тот или иной орган. Ну, конечно, при условии, что вы знаете, где он находится, и делаете это самостоятельно, да, потому что самому себе навредить невозможно. Поэтому я нашла интересное упражнение, которое, собственно, начала делать тоже сама, как бы вспоминая всю эту методику дыхания, потому что сама я методике дыхания училась к йоговскому дыханию, да, и здесь есть небольшие какие-то коррективы, что ли, да, но в принципе все одно и то же везде. Но тем не менее, почему на сегодня я решила заняться опять дыхательными практиками более активно? Потому что дыхание – это единственная вещь, которая всегда с нами, которая проходит этот процесс дыхания не останавливающийся. Он автономный, он автоматический. И это функция нашего организма. Наш организм может не есть какое-то время. Наш организм может не пить какое-то время. Наш организм может даже не спать какое-то время. Но наш организм не может не дышать. Это естественный обмен с внешней средой. Да, мы забираем из внешней среды кислород и отдаем токсины во внешнюю среду через наши органы потовыделения, через нашу кожу, через как бы обмен с внешней средой, да, через все органы обмена с внешней средой, органы выделения. И это, по сути дела, получается как наша жизнь, да, мы что-то взяли, переработали и отдали обратно. Поэтому, что бы ни происходило, о чем бы мы ни думали, что бы мы ни делали, наш организм всегда выполняет эту работу. Он в постоянном энергообмене с внешней средой через дыхание. И поэтому очень важно настроить правильный этот энергообмен. Очень, скажем, свободный, очень ресурсный для нас, очень глубокий, да, и тогда, собственно, когда мы настраиваем этот обмен, когда мы идем навстречу к внешней среде, внешняя среда начинает идти навстречу к нам. И поэтому сегодня я начинаю цикл таких дыхательных практик, дыхательных упражнений. Я, в принципе, поделилась теми упражнениями, которые я брала в цикле йоги. Сейчас, одну минутку я выпью.
Окей, у меня кружка сегодня воды. Очень классная, большая такая. Это были йоговские упражнения. Упражнения были на активацию, да, энергии и на успокоение, на расслабление. Здесь я хочу сейчас дать методику правильного дыхания. И обратить ваше внимание на то, что эта вещь очень важная для нас, для нашего организма. Потому что как правильно, как полно, как мощно, как энергетически ресурсно мы наполняем свое тело кислородом, так происходят все внутренние процессы обмена у нас в организме. Насколько мы полно и мощно наполняем легкие кислородом, настолько же полно и мощно наша кровь начинает наполняться кислородом, а значит нести этот кислород в органы нашего тела и выносить углекислый газ и очищать опять нашу кровь через легкие по обратному кругу кровообращения и, собственно, напитывать и возвращать эту кровь обратно в легкие к наполнению, да, к следующему этапу наполнения. И этот процесс происходит с каждым вдохом и выдохом. И если мы дышим очень поверхностно, если мы это делаем короткими вдохами и выдохами, наш организм просто не в состоянии наполнить себя кислородом и выбросить токсины и углекислый газ. Да? Поэтому в наших органах копятся токсины. Эти токсины выходят потом в наше межклеточное пространство, в наш матрикс. И, собственно, за счет этих токсинов мы становимся мощнее, жирнее, полнее, да, и у нас появляются отдышки, у нас появляется усталость. То есть эти токсины начинают как бы жрать нас изнутри, и дальше все начинается хуже и хуже. Мы не можем, мы становимся тяжелее, да, дышать нам становится тяжелее, и опять у нас вот этот вот цикл вдоха и выдоха, он сокращается и сокращается и сокращается. В результате мы как бы успешно отправляемся на не столь отдаленные места, в квартиры под землей. Значит, чтобы этого не происходило так быстро и скоро, понятно, что все будем там, но хочется задержаться в этой жизни, потому что много есть интересного и познавательного. А также хочется все-таки больше получить радости от жизни, чем грустности. Вот, поэтому займемся дыханием. И сегодня первое подготовительное такое упражнение, оно называется лодочка. Нужно лечь обязательно на твердую поверхность, обязательно на твердую, на пол, например. Ноги, значит, соединить, стопы соединить, руки положить вдоль тела ладошами вниз. Ладошами, у меня такое слово интересное. Вниз. И поднимать корпус на 10 сантиметров и ноги одновременно, корпус и ноги, при этом руки лежат приклеенные к полу. И мы делаем вдох, выдох, считаем 1, 2, 3, 4 и вдох, и на выдохе поднимаем ноги и корпус на 10, может быть 15 сантиметров, не больше. И задерживаемся в этом положении настолько, насколько мы сможем задержаться. Для первого раза нужно сделать только один подход. Вы лежите комфортно, вы чувствуете напряжение в области пресса, диафрагмы, и вы ее укрепляете. Все мышцы живота и диафрагмы у вас укрепляются, они становятся плотнее, мощнее. И если вы уже устали, вы можете расслабиться. На самом деле эту технику нужно выполнять каждый день,
и каждый раз прибавляя, увеличивая количество подходов на один раз, скажем так. То есть сегодня вы выполнили один раз, завтра вы выполните 2 раза, послезавтра 3 и так далее. В течение 10 дней вы доведете количество вот таких вот подходов до 10 раз. Автор советует не напрягаться, не утяжелять себя, скажем так, душевно и морально не принуждать себя в выполнении этого упражнения. Это упражнение должно выполняться с легкостью, с настроением, с приятностью. И если вы устали лежать вот в этой лодочке, да, упражнение называется лодочка, то вы можете остановить себя и уже перейти на следующий день, уже приступить к этому упражнению и еще раз как бы его сделать. Очень важно делать практики каждый день. На моем канале вы найдете много практик, и они разные, и на самом деле очень важно каждый день выполнять какой-то набор практик. Вот вы возьмите себе, составьте, которые вам больше понравились, и сделайте их своими ежедневными ритуалами. Потому что как только вы входите в какую-то систему, ваш организм приучается быть в этой системе, и дальше он уже начинает сам себе подсказывать, что ему нужно сделать, чтобы быть в этой системе, да, чтобы не уходить от этой системы, а продолжать там быть. Это, знаете, как ассоциации такие приходят. То есть если мы о чем-то начинаем думать, да, то нам подкидывают еще больше таких же дум, о чем мы начинаем думать. То есть это такой, знаете, эффект, да, происходит интересный. И также здесь мозг наш запоминает, что хорошо нашему организму, и начинает нас стимулировать, чтобы этого хорошо было в нашем организме больше. В следующем эфире дам вам практику нижнего дыхания, брюшного, и затрону энергодыхание. Мне очень понравилась техника энергодыхания. А пока вы можете подписываться на мой канал, вы можете записываться на индивидуальные консультации, где мы работаем с эмоциями и работаем как техники дыхания, как техники нейрографики, техники арт-терапии, арт-медитации. Техник разных много. Главное, чтобы у вас сохранялось эмоциональное, ментальное, физическое здоровье. Я вам желаю всего самого доброго. До встречи. Благодарю, что вы со мной. Пока-пока.